Здравствуйте! Мы продолжаем серию передач у редакционного камина «Фармацевтический вестник». И сегодня в гостях в нашей студии, у нашего редакционного камина, генеральный директор компании «Альфа Сигма Рус» Ольга Глазкова. Добрый день. Добрый день, коллеги. Добрый день. Также в студии ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Елена Калиновская. Ольга, вот мы с вашей компанией общаемся в рамках интервью у редакционного камина не в первый раз. В прошлый раз мы встречались с вашим руководителем в 2017 году, когда как раз две компании сливались и, собственно говоря, появилась Альфа Сигма, как мы ее знаем сейчас. Вот скажите, пожалуйста, в принципе, процесс слияния завершен, и что именно или каких результатов вы достигли, как прошел, какие были достижения в 2018 году? Альфа Сигма с оборотом более миллиарда евро, безусловно, сейчас является очень значимым игроком на европейском рынке. И 2018 год закончился у нас успешно, в основном благодаря динамичному развитию международных представительств компании. Нужно сказать, что есть некая особенность слияния и образования Альфа Сигмы, потому что в этот момент слились две равные по размерам, но абсолютно разные по операционным процессам частные компании. И, конечно, это накладывает определенный отпечаток на то, как проходил и до сих пор проходит процесс взаимной притирки и организации процессов уже новой компании. В компании практически в 2 раза увеличилось количество филиалов, потому что только непосредственно в Италии, в Испании и Франции были представительства обеих компаний, а во всех остальных странах была либо одна компания, либо другая, поэтому количество международных филиалов увеличилось в 2 раза. И, безусловно, каждая из этих стран имеет свою систему здравоохранения, свои регуляторные требования, особенности логистики. И вот эта такая многозначность и разноплановость стран, безусловно, предъявляет особые требования к корпоративным функциям, и не всегда все проходит очень гладко и без сбоев. Но, с другой стороны, объединенные уже ресурсы обеих компаний позволяют компании инвестировать очень значительные средства как в развитие своих собственных R&D и исследовательских проектов, так и в большую программу бизнес-девелопмента, то есть мы активно ищем препараты или компании для расширения нашего портфеля. И для нас, как для российской компании, для российского филиала, безусловно, это очень большой и оптимистичный знак, потому что вот за те 4 года, что я руковожу компанией, нам удалось выстроить очень сильную локальную команду, очень эффективную команду, и мы, безусловно, готовы к расширению портфеля. И в настоящий момент у нас проходит лонч одного из наших прекрасных препаратов, которые я считаю, что все люди, кто много путешествует и по работе или по удовольствию, это должен стать их постоянным препаратом. И всех, кто занимается ЗОЖ, это то пищевое волокно, которое у нас должно быть постоянно в нашей аптечке. И в мае мы ждем поставку еще одного удивительного препарата, опять же из гастроэнтерологического портфеля, препарат Альфа-Зокс. Это удивительное изделие медицинского назначения, которое создает защитную пленку на стеночках пищевода и тем самым защищает слизистую от любого агрессивного воздействия. И врачи уже прям с нетерпением ждут, и мы, соответственно, тоже с нетерпением ждем. Но мы также готовы и к расширению портфеля в других областях, синергичных с нашим основным. А вообще, действительно, комбинированный портфель этой объединенной компании Альфа Сигма и Альфа Сигма Рус в России, соответственно, его можно назвать специализированным, он в каких-то направлениях нозологиях или он универсальный? У нас 2 основных направления. Это сердечно-сосудистые заболевания, я бы сказала, больше сосудистые, чем сердечные, с препаратом Vessel, который на рынке уже присутствует почти 25 лет и имеет заслуженную славу и у пациентов, и у врачей для лечения заболеваний вены и артерий. И гастроэнтерология, это, собственно, молекула, это рифоксимин альфа, которая является мировым блокбастером
директором. У нее объем продаж больше $1 миллиарда. И с Соединенными Штатами основным рынком продаж этого препарата. И вот сейчас именно к этим двум основным столпам наших продаж мы, безусловно, ищем портфели, которые будут синергично с этими препаратами работать. И вот в гастроэнтерологии у нас достаточно своего портфеля внутреннего, и здесь просто вот мы стараемся не чистить, и это как роды. Лучше все-таки дать каждому ребенку достаточное внимание и питание, вот, чтобы он был полноценным, и развитие, да. Вот. Но, тем не менее, вот у нас в этом году 2 лонча, и чему мы всегда рады, вводить на рынок новые продукты, это всегда большое удовольствие для компании. Ольга, у вас большой опыт работы в фарме. Вы работали и в Big Pharma, и работали в небольших фармкомпаниях зарубежных. Скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, что привлекает их в нашем российском рынке? Почему они сюда приходят? Ну, основная масса пришли, я бы так сказала, в поздние 90-е, начало 2000-х годов, и тогда это было понятно. Огромная 140-миллионная страна с очень низким уровнем потребления лекарств. И понятно, что потенциал был колоссальный. И вот когда упали политические, так сказать, заслоны, сюда, собственно, пришли практически все компании глобальные и некоторые такие чуть менее глобальные. И, безусловно, в этот период российский рынок был очень привлекательный. Он, я бы так сказала, как бы такая была ухабистая дорога, но кто не боялся вот этой ухабистой дороги, они сумели действительно вывести свой бизнес на совершенно вот как бы высокий уровень. И до сих пор многие компании пожинают плоды вот этого первого периода. И награжденный не далее, как вчера, препарат Детролекс – это вот пример такого препарата, который с 90-х годов все эти годы очень успешно присутствует на российском рынке. Потом был, я то, что называю, это золотая пятилетка развивающихся рынков. Это где-то с года 2007 по 2012 год, когда экономика западных стран стагнировала. Многие препараты вышли у Big Pharma из-под патентной защиты, а ничего новенького еще пока не было готово. И тогда они обратили свой взор на развивающиеся рынки, на страны с большим населением, опять же, с недостаточно удовлетворенным спросом и потреблением лекарств. Ну и Россия была в числе этих рынков очень привлекательных, к тому же по сравнению там, с рынком, допустим, Индии или там, латиноамериканскими рынками, был еще очень высокомаржинальным бизнесом, потому что в общем-то, регуляторика была, скажем так, очень вегетарианская в то время. Но вот уже в 2013 году, и я могу об этом судить, поскольку в это время как раз работала в штаб-квартире Bayer и отвечала именно за развивающиеся рынки. Поэтому вот это изменение настроения я очень хорошо прошла как так сказать, очевидец. Когда начали появляться у Big Pharma препараты, и они, как правило, сейчас все из специализированной терапии, соответственно, очень высоко затратные, выяснилось, что, в общем-то, на развивающихся рынках места для них нет, поскольку здравоохранение развивающихся стран не спешило открывать доступ и обеспечивать доступ для своего населения именно к таким высокозатратным методам терапии. Не решался вопрос с интеллектуальными правами, и, собственно, он так до сих пор, в общем-то, стоит большим знаком вопроса во всех развивающихся рынках, не только в России. Потом, опять же, во всех рынках синхронно началось лоббирование интересов локальных фармпроизводителей и, в общем-то, такое довольно, я могу сказать, экстремистское ценообразование. Вот, поэтому сейчас, в настоящее время, когда Big Pharma получила новое дыхание и появляется много очень хороших препаратов именно из онкологии, иммунологии в этих сферах. И когда мы видим, что рынок Соединенных Штатов Америки и рынок России растут на 4%, но только объем и вклад рынка США в
общемировой глобальный рынок фармы – это выше 40%, а Россия 3%, да, вот эти цифры роста, безусловно, дают четкое понимание, куда будут инвестировать и какие инвестиционные решения будут приняты топ-менеджментом крупных корпораций. У небольших компаний немножко другая история, потому что, опять же, вот есть относительно некрупные по глобальным масштабам европейские компании, для которых рынок России основной. Это и компания Servier, и компания Гидеон Рихтер. Понятно, что для них Россия была, есть и будет основным рынком. Для Альфа-Сигма Россия входит в тройку стран приоритетных наряду с Китаем и США. И это, безусловно, заслуга нашей команды и того уровня профессионализма, который нам удалось добиться. И ожидания наши достаточно реалистичные. Мы просто всего лишь за 5 лет должны удвоить бизнес с сегодняшним портфелем. Поэтому, в общем-то, это абсолютно реально, потому что и потенциал имеющихся продуктов, он не исчерпан. Ну и, как я уже сказала, мы, в общем-то, настроены на то, чтобы выводить каждый год по новому препарату. А вот интересно, вы упомянули свой опыт в компании Big Pharma, которая наверняка много усилий и экспириенс, опыта дало и в маркетинге, и в продажах, и в управлении. Сейчас ваша компания более мобильная, более компактная, может быть, более живая, так скажем, да, с точки зрения скорости принятия решений, изменения стратегии и тактики. Вот инструменты маркетинговые, которые использовались в Big Pharma и сейчас используются, и по сравнению с теми инструментами, которые используются в компаниях, вот как вы их назвали, относительно небольшими европейскими компаниями, есть разница или одинаковая, только с какими-то там вариациями? Ну, на уровне набора инструментов, безусловно, разницы нет. Понятно, что не каждая небольшая компания может позволить себе телевизор, даже если статус продукта безрецептурный, допустим, позволяет использовать. И у нас бюджет в пропорции от продаж, он очень щедрый. Но понятно, что вы правы, в абсолютных цифрах это и не очень большой бюджет. И это заставляет нас быть очень внимательными и очень четко формулировать стратегию, определять, что мы будем делать, а что мы не будем делать, и очень грамотно относиться к выбору направлений промоции и методов промоции. Безусловно, в нынешних условиях мы не можем обойти вопросы взаимодействия с аптечными сетями, потому что, несмотря на то, что мы направлены на промоцию именно через врачебную аудиторию, нам нужно обеспечить наличие продукта на полке физически. И мы благодарны тем партнерам, кто поддерживает нас в этом стремлении и за адекватные, в общем-то, бюджеты позволяет обеспечить присутствие наших препаратов новых. Безусловно, новые сервисы, такие как, относительно новые уже, Аптека.ру, они обеспечивают доступность нашего препарата для пациентов в пределах, в масштабах всей страны. Скажите, как, на ваш взгляд, менялась сама профессия маркетолога в фарме? Вот сейчас приходят молодые, которые предлагают абсолютно какие-то безумные идеи. Ну, я бы так сказала, что сейчас, наверное, скорее есть некий дефицит идей, но если вспомнить начало 2000-х, когда мы были еще, так сказать, активными продакт-менеджерами, конечно, наше поколение было и швец, и жнец, и на дуде, и грец, потому что тогда не было каких-то специализированных функций, соответственно, если ты понимал, что для продвижения, для успеха твоего продукта нужен, например, контакт с общественностью, то ты не ждал, его, собственно, не было в компании пиар-менеджера, да, ты сам становился пиар-менеджером и с ошибками, и, что называется, набивая шишки, ты учился этой профессии. Если ты работал с препаратами, закупаемыми за бюджет, ты учил фармакоэкономику. Если ты понимал, что нужно делать исследования, то ты сам погружался в эту всю процедуру и отстаивал протоколы исследований перед штаб-квартирой. То есть, конечно, с сегодняшней точки зрения это все смешно. Наверное, конечно, мы были не очень хорошими маркет-аксессами и пиарами,
но это давало полную картину, как бы ты знала, что происходит с твоим препаратом от этапа его создания через логистику и до как бы финально потребления и насколько пациенты и врачи были довольны твоим препаратом. То есть полный круг у тебя был. Потом понятно, что компании росли, появилась возможность сделать специализированные функции. И, конечно, для маркетологов настал период, когда их функции свелись к тому, что они, по сути дела, стали просто продвиженцами, скажем, препаратов. А в Big Pharma, более того, в их задачи входит просто осуществление стратегии, которую разработала штаб-квартира для глобального бренда, в очень жестких рамках. То есть там допускается минимальная, скажем так, локальная адаптация. То есть, по сути дела, как иногда я говорю, к сожалению, некоторые продакт-менеджеры в Big Pharma стали просто переводчиками брошюр. Да? И, безусловно, это... Если молодые коллеги пришли в профессию именно в этот период, мне жалко, что они не видят всей прелести маркетинга и всех вообще возможностей этой специальности. А вот мне кажется, на нынешнем витке развития рынка нам опять нужны маркетологи-дженералисты. И особенно вот в небольших компаниях человек должен не только уметь делать красивые промо-материалы, искать какие-то звонкие слоганы, это все тоже, конечно, прекрасно, какие-то действительно яркие креативные идеи, но человек должен понимать не только стратегию, как он ее сформирует, но как это будет реализовываться на всех этапах. Как этот товар попадет в сети, какие там условия, что в этом этапе требуется от маркетолога, чтобы партнеры были как бы тоже удовлетворены этим препаратом. Если это препарат из бюджетного сегмента, соответственно, как нужно представить препарат таким образом, чтобы удовлетворить их интересы. Безусловно, сегодня невозможно без диджитал нигде, ни в одном сегменте эти знания должны быть. Это не означает, что человек должен уметь все делать, но он должен понимать все эти аспекты продвижения препарата и быть в определенной степени вот таким проект-менеджером, который, разработав стратегию для осуществления этой стратегии, у него есть проектные группы внутри, из коллег внутри компании, из партнеров вовне компании, и его задача их всех организовать, синхронизировать и направить, в общем-то, на достижение целей бренда. Поэтому вот эта компетенция именно проект-менеджерская, она сейчас критичная, кстати сказать, не только для маркетологов, а для очень многих специальностей внутри нашего фармацевтического рынка. Ольга, а вот действительно, если смотреть на компанию чуть более широко, чем только маркетинговые функции, за последние годы, достаточно сложные, в том числе и на российском фармрынке, многие большие компании, то, что мы называем Big Pharma, они значительно пересмотрели свои бюджеты, свои расходы в сторону, естественно, их сокращения, и делали это за счет, и делают это за счет, в том числе изменения бизнес-процессов, отладки, сокращения каких-то неэффективных расходов и ненужных процессов. Вот в Альфа-Сигма, учитывая, что эта компания все-таки, как мы уже сказали, более компактная и соответственно, возможно, которая не могла себе никогда, ни в хлебные времена, ни в более, так сказать, жесткие времена позволить иметь какие-то лаги и слаки, то есть излишества, так скажем. Приходится ли сейчас вам задумываться над эффективностью бизнес-процесса, что-то достаточно значимо изменять, сокращать, переставлять? Как это происходит? Вы правы. Эффективность бизнеса и финансовая эффективность бизнеса, безусловно, она важна как для крупных компаний, так и для небольших компаний. И другое дело, что у небольших компаний, в общем-то, уже с самого начала процессы выстраиваются экономным способом, скажем так. Конечно, у нас очень небольшая служба поддержки, офисные службы, и мы стараемся так и держать их, не раздувать штат, добавляя только тех сотрудников,
сотрудников, которые по мере роста бизнеса, безусловно, нужны. Эффективность процессов, она, с одной стороны, это такие очевидные вещи, которые любой менеджер вроде бы знает, да, что надо выстраивать и прописывать очень хорошо процессы, нужно коммуницировать со своими сотрудниками, чтобы у всех было разделение и понимание общей стратегии и чувство причастности. Нужно повышать эффективность и, соответственно, через компетенции развивать компетенции каждого сотрудника. Это вещи все, очевидные. Другое дело, что это все не так просто реализовать на практике. И вот если говорить о тех функциях, которые важны для сегодняшнего функционирования, успешного функционирования компании, мы выбрали стратегию аутсорсинга, и у нас очень много функций на аутсорсинге, и это позволяет нам выбирать партнеров, которые, с одной стороны, более квалифицированно, чем, возможно, наши внутренние сотрудники, выполнили бы тот или иной род услуг, но в то же время это не таким тяжелым бременем ложится на бюджет компании и позволяет, в общем-то, не раздувать внутренний штат, потому что все-таки основная наша задача – это общаться с врачами и промотировать наши хорошие препараты именно через этот канал коммуникации. Остальные процессы офисно поддерживающие, для этого есть сейчас очень много специализированных компаний, которые уже в свою очередь настолько эффективно развили вот эти бизнес-процессы, что их услуги чаще дешевле, чем брать, допустим, себе сотрудника, выполняющих ту же функцию. Понятно. Но вот, может быть, тогда, как завершающие, приоткроем завесу тайны касательно вашей стратегии на этот год и, может быть, на ближайшие пару лет. То есть, что вы собираетесь, помимо запуска регулярного новых продуктов на рынок, собираетесь ли вы как-то менять свою стратегию и просто постепенно расширять будете свою представленность здесь, в том числе за счет новых сотрудников, новых, возможно, региональных представителей? Или планируете какие-то новые дополнительные действия, которые еще не предпринимали? У нас помимо лончей, которые они проходят в ритейловом сегменте рынка, у нас только что мы получили подтверждение, что препарат, который нам удалось успешно ввести в список жизненно важных на прошлой сессии, он получил регистрацию цены, и поэтому у нас открывается второе дыхание в нашей работе с госпитальным сегментом. И это само по себе уже большой шаг вперед. Безусловно, мы сохраняем нашу ориентацию в основном на работу с врачебным сообществом, но появление препаратов, которые по своему статусу не являются рецептурными, дает нам возможность начинать более активно работать с конечными потребителями. И, безусловно, мы тоже потихонечку будем осваивать и этот сегмент. Я не сторонник каких-то революций, я сторонник того, что компания должна развиваться естественным образом, даже если это будут какие-то покупки каких-то портфелей и каких-то дополнительных компаний, нужно, чтобы организационные структуры и процессы успевали за ростом продаж, иначе мы можем оказаться у разбитого корыта, к сожалению, мы это видели, или, в нашем случае, это у пустой кассы. Мы видим, что очень многие компании, которые задали очень большую планку темпа роста, и это казалось прекрасно, мы им аплодировали. И, к сожалению, не все из них смогли вовремя синхронизировать внутренние процессы. Я сторонник того, чтобы двигаться постепенно и поступательно, не шарахаться из стороны в сторону, а вместе с рынком, то, куда он будет двигаться. И, безусловно, большие нас ждут, так же, как всех производителей, изменения и в связи с сериализацией. Ее надо тоже пережить и переварить именно через внутренние процессы. Поэтому основная стратегия у нас остается расти через партнерство с врачебным сообществом и освоением всех прилежащих к этому дополнительных инструментов. Ну что ж, я думаю, что
Нам остается только пожелать компании Альфа Сигма продолжить этот успешный, позитивный, можно сказать, органический рост. Напомнить нашим зрителям, что это была программа у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в гостях была генеральный директор компании «Альфа Сигма РУС» Ольга Глазкова. Спасибо большое. Спасибо большое, спасибо. И Елена Калиновская. Спасибо большое, увидимся. Всего хорошего.